Всем доброго времени суток, всем большой привет. Начинаю записывать для вас новый влог прямо с ночи. Прямое включение. Сегодня 22 марта, и у меня день рождения. Вот, ну, я прям так глобально отмечать не стала. Если честно, я так последние годы вообще и не делаю. Но я в любом случае знала, что ко мне придут мои родственники, ну, то есть моя заловка, они придут меня поздравить, заловка, сношеница, деверь, поэтому я так по-быстрому сообразила, приготовила один салатик, одно блюдо, заказала пирог маковый и один Наполеон. Вот, ну, в общем, все вечером пришли, мы очень вкусненько поели. Я, кстати, до сих пор не убрала со стола, вот только сейчас проводила последних гостей. Сегодня ко мне пришли Езира с Дилька, они остаются со мной с ночевкой. И я вам хочу показать свои подарочки. Посмотрите, какая прелесть. Это принесла моя сношеница Алена. Вот такая вот красивая форма для запекания. Такая она маленькая и очень красивая, милая. Я ее буду использовать как для запекания, но так и для подачи. Как она мне понравилась, девочки. И такая же вот круглая, ребристая. Посмотрите, какая красота. Такой насыщенный красный цвет. Вы, наверное, видели, у меня есть еще такая же прямоугольная красная от бренда Эмиль Энри. И есть еще одна такая вот, наверное, примерно такого же размера, но у нее такая другая форма, короче говоря. Так, дальше это принесла моя подружка, тоже моя подружка. Это подарила мне моя заловка. Ну, вы сами понимаете, что тут как бы, да, конвертик. И хочу вам показать подарок от супруга. Посмотрите, какое красивое колечко. Я сама его хотела давно. И вот он мне его подарил. Планирую носить вот именно на этом пальце. Мне очень нравится вот так вот. Еще моя свекровь, мой свекор прислал мне денежек, также моя мама и также моя старшая сестра. Поэтому завтра пойду сама себе выбирать подарок. Хочу себе купить какой-нибудь золотой браслетик, потому что кольца у меня уже. И на этом я с вами прощаюсь. Всем пока, похвасталась и ухожу. В общем, классно мы сегодня посидели. Я так... Я просто тебе хотела хостеляк. Хостеляк хотел? Угу, хорошо. Все, девочки, наверное, завтра продолжу. Друзья, всем доброе утро. Я с утречка иду относить свои заказы на почту. Точнее, ваши заказы на почту. Как видите, сегодня замечательная погода, солнечная, очень тепло. Кстати, я сегодня очень классно, так неформально выгляжу. Хотелось бы вам показать, но, наверное, не получится. Может быть, так. Короче, такой зеленый длинный тренч. Такая вот зеленая сумочка. Юбка и мои классные кеды. И футболка Pink Floyd. Не успела дома заснять. Так, потому что я спешу. Сейчас с почты я поеду на одну процедуру. Потом я поеду на маникюр. Иншаллах. Так, и что еще? И посмотрим, как будет настроение дальше. Что за... Закрыто? Нет. Я поняла, сегодня день Конституции. И что мне везде теперь с этими посылками таскаться? Я приехала домой, привезли мои ковры. Они мне еще, когда там была, позвонили. Сказали, что везут. Я сказала, просто так в прихожую положите. Это вот коврики со ступенек. С основной вот этой большой ступени. Уличные. И вот отсюда, которые вот преддверные. Ой, все. Девчонки, хочу вас поздравить с началом священного месяца Рамадан. Пусть Аллах облегчит вам ваш пост. Пусть все наши посты, наши благие деяния в этот месяц, и не только в этот месяц, все наши намазы, дуа будут приняты. Все, что мы совершаем ради Всевышнего Аллаха, пусть Аллах примет и от вас, и от нас. А сейчас, кстати, вы наблюдаете за тем, как мы с Берсом приехали на мой первый ифтар в центр города, в заведении Суши Ю. Тут подают очень вкусные роллы, да и не только роллы, я частенько отсюда заказываю. Вот Берс заказал себе креветки. Почему я решила сегодня выехать вместе с Берсом? Потому что
Так, давайте немножко предыстории. Вы, наверное, многие помните, знаете, что Берс до 6,5 лет оставался моим единственным ребенком, моим эгоистичным ребенком. Вот, и уже как 10 месяцев, как у нас появился Эски. Первое время Берс это очень тяжело переносил, никак не мог смириться с тем, что он был больше не единственный, но сейчас более-менее все устаканилось, но тем не менее в его поведении часто проскальзывает ревность, порой истерия. Короче, он максимально пытается привлечь на себя внимание, хотя даже когда мне кажется, что я уделяю ему достаточно внимания, но все равно вы понимаете, да, что маленький ребенок это постоянное внимание маленькому ребенку. Вот, то есть я постоянно с ним вожусь, все время его то кормлю, то укладываю, то, ну, в общем, гуляю и как-то больше времени уделяю маленькому Эске, что сказывается на поведении Берс. И вот мне посоветовали делать такие дни, когда все внимание будет только Берсу, то есть отдавать Эске, например, как сегодня я повезла Эски к своей маме, либо же отдавать няньке и уделять целый день внимание только одному Берсу, то есть выходить с ним на прогулку, куда-нибудь выбираться, не знаю, может, какой-нибудь парк, либо в кафешку. Вы, наверное, кто раньше меня смотрел, помните, я раньше всегда часто с Берсом даже просто на завтрак могла пойти в какую-нибудь кондитерскую, мы там вместе проводили время, играли, ходили, общались. И, в общем, сегодня я также решила с одним Берсом выйти, заодно и ифтар провести вкусненько и прогуляться. Мы сначала пошли, покушали в сушию, затем мы пошли в кондитерскую, попили чай. И, в общем, одним словом, очень хорошо провели время. Берс остался очень довольным. Мы все это время общались, смеялись. Я наслушалась истории об аниме, об Великобритании, точнее, о Великобритании и об Японии. Вот, было очень весело и вкусно. После мы поехали домой. Привет. Знаешь, что я тебе купила? Ананас. Да, ананасик. Хотел? А еще Берс с самого утра просил меня ананас. С тех пор, как проснулся, я не знаю, с чего он о нем вдруг вспомнил. Хочу ананас, хочу ананас. Я думала вообще консервированный купить, но он захотел такой вот реальный. Сейчас ездила, как раз заодно взяла еще ему ананасик. Когда вот у тебя пост, и если ты сам не хочешь ананас, вообще неохота идти за ананасом. Я, конечно, извиняюсь за эту картину, но просто сами посмотрите, сколько отхода от ананаса за 300 рублей. Он тем более еще в таком вот гниющем, я бы сказала, состоянии. Вот много всего пришлось убрать. Плюс, если еще убрать серединку, вот все, что остается. И не факт, что он вкусный, у меня просто пост, я не могу попробовать, но один кусочек поел и ушел, мне кажется, что ему не понравилось. Все же было бы вкуснее и выгоднее купить консервированный ананас, который наверняка точно вкусный. Есть еще один подарок для самой себя. Очень давно хотела себе небольшой камин в комнату, вот именно чтобы было небольшим, потому что такой вот полноценный здесь некуда ставить. То есть тут у меня кровать, тумбочки, кресло, шкаф. А вот этот вариант мне показался идеальным для моей комнаты, тем более он подходит под мой интерьер. Такой вот светленький, небольшой, но зато сколько уюта он создает. Посмотрите, ну, конечно, это не такой, как сказать, не окончательный вариант. Тут еще нужно повесить шторы Берс. Ну, вот, в общем, примерно, чтобы вам было понятно, побросала тут подушки, поставила свечки. Ну, в общем, хочу создать себе такой вот уютный уголок в комнате, почитать книжку, выпить кофейку. Конечно, не сейчас, когда у меня Эски маленький, но чуть когда станет постарше, просто будет
замечательно тут сидеть вечером у камина. Огонек там реальный, это не имитация. Камушки настоящие. Очень красиво, на мой взгляд. И там вот есть специальная такая топка, заливается биотопливо. И вот если полностью загрузить, короче, эту топку, он будет гореть где-то 1,5 часа. Я сейчас чуть-чуть вот залила, чтобы вам показать. Вот, а так вот эта топка не имеет срока годности, то есть при правильной эксплуатации будет работать хоть вечно. Вот, биотопливо, правда, не входит в комплект, я его отдельно докупила. Зато очень классно в том плане, что оно не коптит, не дымит, безопасно для помещения, для людей. В общем, вот такой вот вариант камина. Очень мне понравился. Заказывала, кстати, на Вайлдберрис. Знаю, будете спрашивать. Оставлю вам ссылку в описании. Пользуйтесь, девочки. Очень классный вариант как на дачу, так и для квартиры, для дома. Также я думала, там еще есть цвета. Думала, может, заказать еще во двор, когда мы уже вот все сделаем. Мне кажется, вечером вот собраться у камина тоже было бы очень классно. Я собрала его сама. Горжусь собой. Буквально за 5 минут быстренько. Вот это вот все было отдельно. Камни, все было отдельно. Вот, быстренько собрала, включила. И, кстати, переживала, что вот это вот стекло может разбиться. Но упаковка была очень хорошая. Вставлю вам картинку. То есть и пенопласт, коробка. Все было, короче, прям так, ну, короче, хорошо запаковано. Нечего переживать. Единственное, камни очень тяжелые. Поехала со своим деверем забирать, потому что понимала, что не дотащу. Красота просто. Девочки, еще раз всем большой привет. Я созрела на продолжение влога. Снимаю уже спустя несколько дней. В последний раз я снимала, когда был первый день месяца Рамадан. Мы с Берсом ездили на ифтар. Вы, наверное, этот фрагмент уже посмотрели. И до этого я снимала небольшой кусок со дня моего рождения, показывала свои подарки. Кстати, потом у меня были еще одни подарки, ну, наверное, их позже покажу. Вот, так, и сейчас, получается, на 8-й день поста, когда организм уже более-менее так привык, адаптировался к новому, как сказать, состоянию, режиму, то есть то, что мы едим только вечером, считайте, да, я к этому уже более-менее привыкла. До этого мне совершенно неохота было что-либо снимать, потому что я целыми днями просто пластом лежала, как-то вот, я не знаю, энергии, что ли, не было. Ну, то есть привычка-то осталась есть, как бы, да, и поэтому вот пока я привыкла, было немножко тяжело. Все, что я делала, это вот ближе к вечеру готовила себе ифтар. Днем детям так чисто кашку, супчик, какие-то перекусы давала. Ой, смотри, баба приехала, Берс, иди встречай. Вот, ко мне сейчас моя мама приехала. Так, что я хотела сказать, на чем я остановилась, девочки, так быстро. Одним словом, сегодня вот сходила в магазин, по чуть-чуть только докупаю продукты, чтобы не портилось. В общем, вот купила хлебушек, купила макарошки, молоко, финики решила докупить, помидорчики, огурцы у меня были. Купила попроще масло на булочки. Сегодня буду готовить булочки. Вот такое вот масло, ну так вот, на сухур. Тоже на сухур сыр. Сухур это последний прием пищи перед рассветом. Вот, сахарную пудру тоже, ну, чтобы была в доме, сметанку. Из-за этого я буду готовить сегодня салат. Очень мне понравился такой вариант салата из кукурузы. То есть там всего несколько ингредиентов. Кукуруза, фасоль. Мам, привет! Хрустяшки и майонез. Очень вкусно получается. Так, творожный сыр тоже взяла на булочки. Буду готовить помадку. Вот. Так, мак. Тоже на булочки. Булочки будут с маком. Зеленый лучок, томат мне был нужен, потому что я сейчас готовлю супчик. Я в эти дни питалась одной сухомяткой, то есть то котлеты. Привет, мам. То котлеты, то вареники с черемшой, поэтому я подумала, что надо бы уже поесть что-нибудь такое вот жидкое. Я готовлю сейчас супчик. Вот. И шоколадку. Очень мне нравилась эта шоколадка, когда мы были в Турции. Часто ее покупали к чаю. Не знаю, правильно читается. Улкер с фисташкой. Сейчас увидела.
захотелось тоже, будем на ифтар. Так, ну и все, девочки. Походу буду вам показывать, что у меня получилось. А я уже, кстати, сварила на сегодня компот. Берс меня попросил. Вот. Компот из вишни. Вот Берс его тут удачно пролил, пока я выходила, пытался сам себе налить, показывает мне: Лейла, я запачкал все, ну да ладно. И в маленькой кастрюльке я буду варить супчик. Помой. А вот и наш ифтар. Готовы разговляться, ждем азан. Сейчас сделаем намаз и будем кушать. Всем приятного аппетита, кто сейчас ест. Ну, хотя, не знаю. В общем, приготовила такой вот супчик. Приготовила салат. Салат, кстати, очень вкусный, как я и сказала. Фасоль, кукуруза, хрустяшки. Желательно просто со сметанкой, либо же с зеленью. Майонез и петрушка. Так, а мы уже покушали, девочки. Мое тесто подоспело. Ко мне пришли еще девочки, Софина с Амирой. Это доченьки моего старшего деверя. Я буду доготавливать свои булочки. Знаете, они ничего не пьют. Нет. Что они пьют? Короче, есть такие рыбы. Это означает терпеть, а вдруг это перепается. Кофе? Нет, только капучино, кофе. Что хотят его видеть? Не надо. И на этой сладкой ноте я заканчиваю свой сегодняшний влог. Надеюсь, он вам понравился. Мы сейчас садимся пить чай. А я надеюсь на ваши лайки, на ваши подписки. Не забывайте, пожалуйста, подписываться. И помните, что все нужные для вас ссылки в описании и в комментариях под этим видео. رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله في أولك رحمة وفي وسطك مغفرة وفي